церкви, которые уже в пути во имя Иисуса Христа. Мы также благодарны Тебе за все эти предметы. Дух Святой пришел, чтобы быть для нас утешителем. Он утешает нас. Разные формы утешения Духа Святого. Он и ходатайствует за нас перед Богом, за святых по воле Божьей. Дух Святой пришел, чтобы свидетельствовать об Иисусе вместе с церковью. Дух Святой пришел, чтобы прославить Иисуса вместе с церковью. И во всем, что мы делаем, и во всем, что мы желаем делать, служение Богу или служение Христу, во всем Дух Святой желает участвовать. Если церковь что-то делает без Духа Святого, то это становится дела плоти, которые Бог не принимает. Итак, Дух Святой – большое благословение для земли. Аминь. О Господь, мы благодарим Тебя за Иисуса Христа, который пришел на эту землю и совершил свое служение до конца. Этим служением Он сделал открытый путь к Тебе для нас. Но уходя, Ты возжелал не оставлять землю и церкви без утешителя. Поэтому вместо Иисуса Ты прислал нам Духа Святого. О Бог, научи нас быть послушны Духу Святому. Научай нас любить Духа Святого. Научай нас знать, как и каким образом ходить и сотрудничать с Духом Святым, чтобы мы не огорчали Духа Святого, чтобы мы не хулили Духа Святого, но чтобы мы всегда дружили и жили вместе с Духом Святым, доколе Ты грядешь. Мы благодарим Тебя за Духа Святого. Дух Святой, мы приветствуем Тебя на этой земле, мы приветствуем Тебя в церкви, мы приветствуем Тебя в наши сердца. Не оставляй нас, пожалуйста, учи нас, чтобы мы могли познавать Тебя, познавать Твой голос, жить с Тобою и служить вместе с Тобою. Дух Святой, мы любим Тебя. Спасибо, что Ты в церкви, спасибо, что Ты в нашей жизни, и спасибо, что Ты в наших сердцах. Во имя Иисуса мы помолились. Аминь. Я поздравляю вас с Днем Пятидесятницы. Аминь. Где радость в Духе Святом? Слава Господу. Хорошо. Сегодня я хотел продолжить одну тему о вере. Мы говорим о 3 моментах очень основательных в эти последние времена. Все вещи 3, они идут вместе. Вера, Слово Божие и что еще? Молитва. Аминь. Слава Господу. И мы желаем, мы молимся и ждем, чтобы Господь посетил нас, чтобы Он разрушил всякое дамба дьявола, и чтобы мы были благословлены пророческим духом. Аминь. Но эти вещи требуют молитвы. Люди порой в церквах или в некоторых городах желают видеть славу Божию, говоря, а где же Бог? Почему то и то сверхъестественно не происходит? Мы забываем, что эти вещи не приходят просто так. Они требуют молитвы. Люди и церкви должны быть молящиеся. Аминь. Эти вещи требуют веру. Мы не можем не иметь веру и рассчитывать на то, что будем видеть чудеса. Иисус сказал, если будешь веровать, то увидишь славу Божию. Там не написано, что если будешь видеть, тогда уверуешь. Нет, сначала мы верим. И тогда в ожидании веры мы увидим, и ты увидишь славу Божию. Аминь. Аллилуйя. Ты увидишь славу Божию. Если будем веровать, то мы увидим славу Божию.
не только одна каменная из почки исчезнут, но даже почка, которая не была, она появится. Эти вещи требуют познания слова. Мы не можем молиться, апеллируя только на наши чувства и на наши желания. Мы должны знать и быть подкованы в Слово Божие. Ты могли знать, что говорит Бог, как Он говорит. Поэтому читаем Слово, рассуждаем о Слове, слушаем Слово и стремимся к тому, чтобы познавать истину Царства Божьего, Слово Божие. Аминь. Итак, сегодня наша тема называется «Вера в Бога и в Его могущество». Вера в Бога и в Его могущество. По сути, мы хотим идти к тому, как же проявлять веру, чтобы Бог открывался нам и могущество, сила Божия открывалась нам, которая разрушает камень в почках. Аминь. Аллилуйя. Который дает такое благоволение, что вместо 30 тысяч рублей тебе надо заплатить 0 рубля. Который дает такое благоволение, что те двери, которые были закрыты, они откроются. Там, где мы были всегда поражения, мы будем на высоте. Там, где мы были хвостом, мы будем головой. У нас должно быть стремление не только быть верующим, но, будучи верующими, мы должны воспитать в себе веру. И просить, чтобы Господь дал нам дух веры, дабы мы могли открывать Бога, чтобы Бог становился более реальным для нас, и чтобы Божья мощь и могущество, сила Божья становились более реальным для нас. И для тех людей, которым мы служим и будем служить. Аминь. Поэтому наша тема называется «Вера в Бога и в Его могущество». Давайте быстро откроем Писание и прочтем некоторые стихи здесь. Откроем книги Иеремии, мы начинаем с Старого Завета. Вы заметите, когда я делюсь словом, чаще всего я начинаю с Старого Завета, чтобы мы увидели, откуда дует ветер, где есть история. Мы не можем лечить правильно болезни, я говорю лексиконом врачей физически, если они не узнали, что? Истории. Поэтому врачи часто спрашивают, приходите с историей. Иеремия 32, мы читаем 17 стих. Господи Божий, Ты сотворил небо и землю, великой силой Твоей и мыслью просторной. Для Тебя ничего нету невозможно. Для Тебя. Аминь. 26 стих. И было слово Господне к Иеремии пророку. Вот я, Господь, Бог всякой плоти. Если что невозможно для меня, это Господь говорит пророку. Я, Бог всякой плоти. Бог всякой плоти означает все видимое в нашей вселенной вышли из него. Все. И ящерицы, и змей, и чебурашки, если они существовали. Все видимое. И деревья, и моря вышли от него. Он являлся автором. Он сказал, я Бог всякой плоти. Если что невозможно для меня. Таким этот вопрос, он провоцирует пророку, чтобы пророк написал и передал всем, что Бог говорит, вы то и то делаете, вы то и то говорите. Вы не понимаете, что я из меня вышел все, что вы видите и не видите. Разве есть что-то невозможное для меня? Это Бог говорит о себе. Давайте мы скажем, нету ничего невозможного для Господа. Скажи, нету ничего невозможного для Господа. Давайте откроем Матфея. Мы открываем Матфея, 19 главу. 19 мы читаем с 23. Иисус же сказал ученикам своим, истинно говорю вам, трудно богатому человеку войти в Царство Небесное. И еще говорю вам, удобнее
верблюду, представляете верблюд, да? Пройти сквозь игольные уши, нежели богатому человеку войти в Царствие Божие. Услышав это, ученики весьма удивились и сказали: так, кто же может спастись? А Иисус, воззрев на них, сказал им: человеком это невозможно. Богу же все возможно. Скажи: Богу все возможно. Скажи: Богу все возможно. Скажи: Богу. Подними руки. Скажи. Еще раз. Еще раз. Еще раз. Еще раз. Еще раз. Еще раз. Аминь. Что-то рухнули в духе. Садитесь. 7 раз это число Бога. Аллилуйя. Богу же все возможно. О, я почувствовал помазание. Спасибо тебе, Господь. Есть ключи, которые мы можем использовать. Богу же все возможно. Я предвкушаю чудеса для некоторых людей сегодня. Мы прочитали некоторые местописания, где и Бог, и пророки, и Сын Божий Иисус утверждают: разве есть что невозможно для Господа? Ибо Богу все возможно. Вопрос в том, в какого Бога люди верят. В Библии написано, в кавычках, как будто бы богов много у различных народов. Но во все это есть только один истинный Бог. Этот Бог – это Бог Библии. Этот Бог – это Бог, который передали не какие-то другие книги, другие религии, но передали людям Библию. Этот Бог, который создал Вселенную от начала. Этот Бог, который в полноте времени послал Слова Своего, который стал плотью на этой земле. И имя Ему – Иисус Господь. Этот Бог изливает Духа Святого в день Пятидесятницы и теперь. Это единственный, истинный Бог. Именно об этом Боге сказано: нету ничего невозможного Богу. Именно этот Бог говорит: разве есть что невозможно для меня? Об этом Боге Иисус сказал, Сын Его, что невозможно человеку, возможно Богу. Наша молитва, чтобы Бог помог нам, чтобы мы именно веровали и оставались верующими именно в этого истинного Бога. И не только это. Пусть Дух Святой поможет нам, чтобы знать, как же верить, чтобы Бог становился более реальным для нас на этой земле, и как же верить, чтобы всемогущество Божие становилось реальностью в нашей жизни. Аминь. Вопрос как? Мы можем разглашать это, мы можем думать: да, нету ничего невозможного для Бога, но в нашей жизни все может оставаться таким же, как будто бы Бог не силен, как будто бы Бог не действует. Как же это сделать? Самое первое, что мы можем сделать, не просто говорить об этом, не просто думать, не просто читать и напоминать друг другу, но верить. Скажи: верить. Скажи: верить. Скажи: верить. Мы должны веровать в Бога и в Его могущество, силу. Верить. Мы не сможем увидеть проявление Бога и проявление силы Божией, славы Божией, если мы не верим. Иисус сказал, Евангелие от Иоанна, 11 главу, при воскресении Лазаря: если будешь веровать, то увидишь славу Божию. Сестра Лазарь сказал: мы верим в тебя. Но проявление моей веры звучит так: о, если ты был бы здесь, тогда он не умер и не заболел бы. Иисус не обратил на это внимание. Он сказал: если будешь веровать, то увидишь мощь
могущество Бога. Потому что нету ничего невозможного для Него. Она говорит, да, Господь, я знаю, что нету ничего невозможного для Бога. Он может и Лазарь воскреснуть. Поэтому я верю, что Бог, Ты воскресишь его в последний день. Иисус сказал, если ты веришь не только в последний день, но и сейчас. Вопрос был не в том, что у сестер Марфа и Марии, сестер Лазарь, не было веры. У них была вера. Но вопрос в другом. Они не имели достаточную веру и не знали, как проявить эту веру, чтобы могущество, сила Божья проявилось и даже после того, как Лазарь умер. Когда врачи еще не поставили диагноз, мы молились и веровали. И когда врачи поставили диагноз, сказали, что остается ему только 1 месяц, тогда вера у большинства из нас останавливается. Поэтому, когда он болел, они знали, Иисус был здесь, он бы исцелился. Но когда он умер, все. Вера у них остановилась, сказали, да, теперь мы верим по-другому. Мы верим в тебя, конечно, у тебя сила. Но ты сможешь, другими словами, воскресить его только в последний день. Сейчас уже поздно. Я пророчествую. Поздно не будет в твоей жизни. Все, что считалось, что уже поздно, Бог посетит твоего Лазаря. Вера в Бога и в Его могущественную силу. Значит, мы можем веровать в Бога, но не верить в Его силу. Фарисеи веровали в Бога, но не веровали в Его могущественную силу. Сегодня много христиан верят в Бога, верят очень искренне, ни к чему невозможно придраться. Они верят точно, но они не верят, что Бога, в который они верят, Он может и желает проявить мощь, могущество, силу. Мы верим для утешения. Мы верим, чтобы было тепло на душе. Но когда речь идет о трудных вещах, где требуется сверхъестественное проявление мощи Бога, вера останавливается. И да не будет с нами так. Потому что истинная вера не просто верит в Бога, но верит и в Его могущество, силы. Аминь? Аллилуйя. Теперь вопрос. Как же нам культивировать внутри себя эту веру и проявлять эту веру? Какими путями, какими ключами мы можем проявлять веру в Бога и в Его могущество, силу? Аминь. Давайте откроем Матфея, и мы увидим, каким образом. Сказать, я верю, что Бог силен. Это хорошо. Но прояви то, что ты говоришь. Мы можем думать и разглашать. О, Бог, мы знаем, что это проблема. Все равно ничего не получится. Потому что ты Бог. Я знаю, что ты силен. Ты решишь этот вопрос. Ты решишь эту проблему. Я верю, что ты Бог и нет ничего невозможного. Проходят дни. Проблема как была, остается и даже становится хуже. То есть вроде эти разглашения говорят о том, что у человека есть знание о Боге и о силе Божьей. Есть вроде и вера в Бога и в силу Божью. Но как же ему? Что же делать, чтобы вера, которую он исповедует, стала работать? Большинство из верующих у нас на земле, вопрос не здесь. Не потому, что люди, которые ходят в церковь, не верят в Бога. Они верят, поэтому ходим в церковь. Мы верим. Просто так ты не удалишь нас от веры, от церкви, от Библии. Мы верим. Да, где-то иногда мы падаем, где-то иногда мы ленимся, но мы порой карабкаемся, мы верим. Но, чтобы мощь, сила Божья начала действовать в нашей жизни, а вот тут начинаются проблемы. Сегодня мы устраним эту проблему во имя Иисуса. Сегодня Дух Святой устранит эту проблему во имя Иисуса. Что же говорит Писание? Давайте откроем Библию. У вас Писание есть? Матфея 7:7. Мы читаем
Евангелие от Матфея, 7 глава, с 7 стиха. «Просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете. Стучите, и отворят вам. Ибо всякий просящий получает. Всякий ищущий находит. Всякий стучащий ему отворят, открывают». А потом он говорит о любви Отца. Если у вас человек, если дети попросят то, неужели он даст им другой? Он говорит о любви Отца. И в конце, заканчивая это, он говорит маловерие. Они веровали, но они не умели проявлять веру. Господь Иисус сказал некоторые вещи здесь, которые являются ключами к тому, чтобы мы не просто говорили о силе Божьей, чтобы сила Божья стала демонстративно проявляться в нашей жизни и в жизни других людей. Аминь. Некоторые люди стремятся быть служителями, говоря, я хочу служить Богу, но имеют никакого понимания о силе Божьей. Служение Богу или людям от Бога без проявления силы – это смерть. Это разрушение себя и других. Повторю. Служение Богу или людям от Бога, ты служишь от Бога людям, без проявления силы Божьей, не твоя сила, силы Божьей в этом процессе, это смерть для тебя и для других людей. Это разрушение твоей жизни и жизни других людей. Потому что духовное измерение – это измерение силы. Духовное измерение – это измерение мощи. Дьявол остается дьяволом, потому что есть определенная сила у него. Забрать эту силу, он бы спрятался, перестал быть дьяволом. Но пока у него есть эта сила, сверхъестественная, что он может что-то делать в воздухе и над людьми, он и остается дьяволом. Всякий, кто мечтает о том, чтобы служить Богу, мечтай и о силе Божьей. Аминь. Аллилуйя. Иисус сказал, есть 3 вещи, есть много чего. Но сегодня мы говорим только об этих 3 вещах. Есть 3 вещи, которые, если мы правильно будем эти 3 вещи практиковать в жизни, правильно, это станет ключом к тому, чтобы раскрывать или открывать Бога и могущество силы Божьей. Аминь. Которое творение всегда нуждается. Потому что у людей, у всякого творения на земле много проблем. И некоторые проблемы, как бы ты ни имел 10 звезд на лбу, ты не решишь. Нам нужно сверхъестественное вмешательство всемогущего. Аминь. Это значит, мы нуждаемся в силе Божьей. Просите, и дано будет. Давайте поговорим об этом. Один из ключей, метод или способ проявления веры в Бога и всемогущей силы Божьей, это молитва веры. Скажи молитва веры. Скажи молитва веры. Скажи молитва веры. Что такое молитва веры? Я слышу много учений о молитвах веры. Они имеют место быть. Эти учения, и там есть правда и часть истины. Я хотел добавить к этому еще одну часть истины. Молитва веры, Иисус заключает это в слове просить. Скажи просить. Просите, и дано будет. Просить. Итак, молитва вера, это когда люди или человек просит что-то конкретно необходимо у всемогущего Бога. Скажи всемогущего Бога. Аллилуйя. У всемогущего Бога он просит настойчиво, с уверенностью, и эта уверенность основана на Божьего обетования. Это есть молитва веры. Молитва веры – это просьба, которую мы возносим к Богу, осознавая, что нет ничего невозможного для Него. Эта просьба, она настойчивая, устойчивая, она совершается с уверенностью. Не просто дерзновение, уверенность. Знаете, некоторые дерзновения лишены уверенности. Это эмоциональное дерзновение. Уверенности на Слово Божие, на Божье обетование, на Божье Слово. Давайте откроем некоторые местописания.
1 Иоанна, 3 глава, 21 стих. 3 глава, 21 стих. Возлюбленные, это апостол говорит. Если сердце наше не осуждает нас, то мы имеем дерзновение к Богу. И чего не попросим, получим от Него. Аминь. Здесь есть такое слово. Чего бы мы не попросили. Любой форме чуда. Чтобы слон стал муха, и муха стала слоном. То есть любая вещь, если нам действительно очень нужна, необходима в нашей жизни, или в жизни других людей, и мы понимаем, что это невозможно человеку, но все же возможно Богу. И мы просим, апостол говорит, чтобы не просили. Все это значит все. Бог даст вам, это будет. Потому что разве есть что невозможно для меня, говорит Господь. Вы заметите, скорее всего, мы никогда еще не совершали молитвы с такой уверенностью. Эта уверенность сидит на слове, чего бы не просили, то есть все. Но вы заметите, когда мы просим вещи, когда мы просим благословения, после молитвы мы разговариваем, и мы говорим, Григорий, а как ты думаешь, то, что сестра попросила у Бога, разве Бог это может делать? Если мы молились вместе с таким человеком, оказывается, у этого человека вопрос в сердце, такой формы вопроса, означает на наше собрание отсутствовала вера. Мы не проявили веру. Мы не проявили веру. Чего бы они не просили? Давайте мы спровоцируем друг друга к серьезным вещам. Ты просишь, сказать, как это? Чего бы? А почему то и то у меня еще не срабатывает? Молодежи засмеялась. Вот только так мы можем разбудить тех, которые спят. Жара. Чего бы не просили, будет им. Аллилуйя. Там написано, когда сердце наше не осуждает нас. О чем говорится? Освящение. Это условие такое. Мы порой приходим к Богу с грехами и просим все, что хотим. Ничего не получается. Сердце наше не осуждает нас. Когда идешь молитву, идешь на молитву, на собрание или наедине с Богом, испытывай свое сердце. В чем-то ты огорчил Бога или огорчаешь. В чем-то ты огорчил ближнего или огорчаешь. Есть ли у тебя конфликты с ближним? Есть ли у тебя плохие мысли о ближнем? Говорили ли в сердце своем рака о ближнем? Или безумие о ближнем? Твои молитвы могут не проявить мощь Бога. Если сердце наше не осуждает нас, это первое измерение осознанности. Ты испытываешь сердце, говорит Господь, я не вижу в себе ни малейшего греха. Мы не должны жить в тумане, говоря, ну все много согрешают, может быть, у меня тоже много грехов, ну что такого, я пойду помолюсь, и поэтому ничего не происходит. Ты должен знать, есть ли у тебя грех или нет. Слушай меня, пожалуйста, чтобы ты знал, что на тебе грех, тебе не нужно откровение, тебе не нужны пророки. Кто-то говорит, почему пророки сегодняшние не обличат людей на собрание, вот ты согрешил. Они могут, но Бог рассчитывает на то, что мы осознанно можем изучать себя, взвешивать себя на основании Слова Божьего, чтобы знать, здесь я поступил худо, здесь я поступил хорошо. А когда я поступил худо, что надо делать? Иди и примирись. То есть Бог вызывает нас к зрелости, не чтобы пророки нас били, но чтобы мы сами могли судить себя и оправдать себя, и прийти к Богу и сказать, я решил этот вопрос, я не грешник здесь, я решил этот вопрос, я простил, я дал прощение, Господь, прости меня. То есть Бог хочет зрелые христиане. А мы нет, согрешили, ходим, а распознают меня, что я согрешил в тайне. А пророк это увидит, он может это увидеть. Но многие пророки, когда я даже вижу грех, Бог не дает мне говорить об этом. Я говорю с человеком о обычных вещах. И чаще всего я проповедую, как сегодня. Потому что я кому-то что-то хочу сказать. И потом ты молишься и постишься. Когда сердце наше не осуждает нас. Да, есть вещи, которые были глубокие, где сердце наше не осуждает нас, но Бог, который больше сердца нашего, знает все. Слушайте меня. Если в том, что мы осознаем, решаем вопросы, то Бог помилует нас. То, что мы не осознаем, Он решит за нас.
Потому что мы не Бог. Есть вещи, которые мы можем осознавать. Но если и то, что мы осознаем, мы лицемерим, не хотим это решить, чем хуже то, что мы не осознаем. И тогда грех плюс греха останется. И Бог, Иоанн говорит, когда сердце наше не осуждает нас, тогда мы имеем уверенность. Она проявляется через дерзновение. Это не эмоционально. Это дерзновение, которое основано на уверенности из-за того, что у нас правильные отношения с Богом и с людьми. Мне кто-то сказал, надо иметь правильные отношения с Богом, а с людьми не обязательно. Люди же плохие. В Библии так не говорится. Написано, имейте мир с. Ну и что? Что тогда ты говоришь, ну с Богом, а с людьми они плохие. Бог нигде не скажет, ну ты хорошо, бей их, потому что они плохие. В Библии нет такого. Да, мой Бог и понимает, что люди на земле капризные. Некоторые очень злодеи. И он знает, что мы сталкиваемся с этим злодеянием от людей. Нас могут обократь, поругать, где-то оскорбили без проблем. Бог это знает. И он говорит, старайся. Когда ты входишь в молитву перед мною, сердце твое не должно осуждать тебя. Ты должен иметь уверенность, дерзновение из-за того, потому что у тебя нету. Господь, я чист. Я прихожу к тебе, Отец. Потому что быть чистым перед Богом – это требование, это условие. Мы не можем жить как-нибудь и надеяться, что всемогущество Бога проявится. Не проявится. 1000 молитв ничего не принесет. И да поможет нам Бог, чтобы сердце наше не осуждали нас. И чтобы сердце наше до молитвы или во время моления не осуждали нас, мы должны изучать себя, вникать в себя, испытывать свою жизнь, свои отношения к мужу, к жене, к соседям, на работе, к начальнику, к президенту, к министрам, к депутатам, к ворам, к хорошим людям. Мы должны все испытывать и приводить свое сердце в порядок. И тогда сердце наше не осуждает нас. И тогда мы приходим к Богу, говорит Господь, вот я. И когда он видел вечер по вечерам, как я трудился над своим сердцем, над отношением, над жизнью, как только я говорю, во имя Иисуса, Господь говорит, вот я. Вот то, что привлекает Бога. И тогда, чего бы ни просили, будет нам. Аминь. Аллилуйя. Давайте откроем еще второе местописание здесь же. Мы прочтем послание апостола Якова, 5 главу, 16-17. Много может усилена молитва праведного. Там не написано много может молитвой. Нет. Там не написано много может, не написано, что много может усилена молитвой. Нет. Там написано много может усилена молитва. Чья? Конечно. Конечно. Праведного. То есть человек, который живет правильной жизнью перед Богом и перед людьми. Бог видит мое сердце. Бог видит мое сердце. Не важно, что этого человека я ненавижу, но Бог видит мое сердце. Ты что? Много может усилена молитва праведного. И потом он говорит, Илья, пророк, был человек подобный нам. Скажи, Илья был человек подобный мне. Когда, некоторые из вас просто не читали о Библии. Когда я прочел о Библии в 3 главе и в 4 главе, в 3 царство и 4 царство, да, потом Яков говорит, что Илья, который ты читаешь там, такой же, как ты. Когда мы читаем жизнь его последователя, Елисей, мы видим его святой. Одна женщина засвидетельствует, говорит, муж мой, я вижу, что это человек Божий, который ходит туда-сюда постоянно. Он. Люди должны свидетельствовать о тебе, что ты святой. Они ищут повод в твоей жизни, преследуют тебя, рассматривают, даже шпионят. Они ничего худого не находят. Они скажут, это человек святой. Мы должны получать свидетельство на земле. А ты не так. Я знаю, что у меня плохой характер, ну и что? Бог знает мое сердце. Вы что? И потом ты идешь молиться, Господи, пусть чудо произойдет. Вообще, если чудо произойдет, у меня вопрос, от Бога ли?
Там обманул, с чем не разговаривает, там задушил, а потом, Господи, Ты знаешь мое сердце. Илья был подобный нам, человек. Когда он говорит нам, он говорит о святых людях, святой народ Божий. Когда он одну молитву молился, небо закрылось. Скажи, ключи. Аминь. То есть молитва праведного, усиленная молитва праведного много может. Почему? Потому что праведник, он стоит праведность перед Богом и людьми. И когда он молится по воле Божьей, усиленная молитва с уверенностью, чудо произойдет. Это значит, что могущество Бога будет явлено. Он использует ключи усиленной молитвы праведного. Не просто усиленная молитва. Многие могут молиться с утра до вечера. Я говорю вам, ничего не произойдет. Я вас спрашиваю, они молились с утра до вечера, они постились 40 дней. А на что они надеялись? Нет ответа. А на что? На Бога ложь. Все, даже собаки надеются на Бога. Ну и что? Давайте я вам скажу тайну. Даже сатана, чтобы еще жить, надеется на Бога. Ну и что? То, что надеется на Бога, это общие слова. Ты должен сказать, я испытал себя, и я надеюсь на то, что Бог видит мою праведность, которую я имею во Христе Иисусе, и которую я культивирую внутри себя. Я старался иметь мир со всеми, вернуть долю, которую я брал, простить долю, которую я давал, выполнить обет, который я давал Богу. Я испытывал себя дома, звонил тому, и я просил прощения. Поэтому я стал в молитве на колено. И тогда присутствие Божие и слава Божия врывается в нашу жизнь. Это называется усиленная молитва праведного. Но мы не совершаем усиленную молитву как праведники в процессе молитвы. Мы работаем над собой как праведники до служения, до молитвы. Иисус сказал, если хотим принести благоугодно Богу жертвой, мы подошли с жертвой к алтарю и вспомнили. Кто дал вспомнить? Бог. Он говорит, я вижу, что ты хочешь угодить мне. Но я не смогу. Прояви свою силу тебе. Потому что у тебя там проблема. Он говорит, оставь не на алтаре, а рядом. Иди, примирись. Когда вы решили все, возьми и принеси. Бог, Иисус говорит об этом. Ты не можешь молиться как-нибудь, всех ненавидишь, всех поносишь, и ты постишься. Пост твой бесовская. Ты что? Ссориться с мужем, не разговаривайте. Потом постишься. Ты что? Жену не любишь, мечтаешь о других, поносишь ее, оскорбляешь, бьешь, и там, Бог со мной, Бог же знает мое сердце. А это женушка. Это не может быть. Скажи, усиленная молитва праведного. Понимаете, эта фраза содержит много условий, которые и делает молитву праведного, что мы становимся похожи на Илья, Илья становится подобно нам. И когда мы можем взять ключ и скажем, небо закройся, и написано, не шли даже на земле. Молитва для человека. Я сижу дома, что, Господь, как это возможно? И еще лучше меня сравнили с ним. Скажи, Илья, точно как ты, Григорий. А я смотрю на него, он скажет, стоп, дожди. Дожди раз остановились. А я говорю, стоп, дожди, они идут, они меня даже не слушаются. Дело не в том, что ты не сказал, как он. Дело в том, что есть основание, на котором он стоит. Правильное основание. Он освященный. Он имеет мир со всеми. Ходит в святости. Он не поносит никого. Он не ходит в обидах, в раздражениях. Не может заснуть всю ночь, потому что зависть. Кому-то подарили корову. И после этого ты идешь на молитву. Как? Вообще для меня это чудо, потому что Библия говорит другое. Скажи, усиленная молитва праведного. Скажи, усиленная молитва праведного. И тогда ты берешь ключ и говоришь, теперь пойдут дожди. И проходит время, дожди начинают идти. Прими это дар веры. Прими это дух веры. Прими это дух веры. Дух веры, который был у Илии.
Теперь мы понимаем, что даже молитва веры, они имеют условия. Поэтому, когда люди молятся, это не значит, что чудо произойдет. Они могут поститься 100 дней. Это не значит, что Бог пошевелит пальцем. Столько мы молились. Какая разница? Молитва веры просит у Отца во имя Иисуса настойчиво и с уверенностью. Уверенность основана на Слове Божьем. Уверенность основана на том, что мы взвешиваем себя перед Богом, и мы стараемся жить в правильности. Можно назвать это ключи, которые открывают силу Божию. Тогда мы проявляем, слушайте меня, пожалуйста, веру в Бога и во что еще? В Его могущество, силу. Первый пункт, первую стратегию. Проявление веры. Это не просто ничего невозможно для Бога. Я тоже верю. Это пустые слова. Стань на месте правильности. Приводи свое сердце и отношение в порядок. Закройся в комнате или приходи на лицо служения. Возопи к Богу. Сила Божья двинется. Если мы что-то связим в этом духе, будет связан. Если мы что-то разрешим в этом духе, будет разрешено. Это ключ. Она проявляет или высвобождает мощь и силу Божию. Молитва правильного. Когда у нас этого нет, Бог всегда остается всемогущий Бог. Но Его всемогущество не проявляется в жизни людей. Но когда мы это делаем, тогда она начнет что делать? Проявляться. Второй. Иисус сказал, просите, и дано будет. Вы со мной? Угу. Следующее Он сказал, что еще? Ищите и найдете. Первое, как ключ. Молитва веры. Второй ключ для того, чтобы Бог стал явно и мощь Бога начала проявляться в нашей жизни и в жизни людей, которым мы служим. Это принцип звучит так. Ищите и найдете. Когда в жизни мы говорим, иди искать, зайди в комнату, ищи, я там положил паспорт, но не нахожу. Мы понимаем, о чем идет речь. Но когда мы говорим о духовных вещах, иди искать силу Божию, я слышу, как другие говорят, Григорий, что ты учишь? Так, Иисус покинул небо, пришел на землю. Вообще Дух Святой в день Пятидесятницы излился. И написано, что Он и есть Бог с нами, и вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой. Значит, в нас есть и Бог, и Его сила. Что же еще нам искать? У нас все есть. Я говорю, хорошо, я не против. Вот у меня тут рука болит. Пожалуйста, прояви Бога и силу Божию, чтобы рука перестала. И приходит, во имя Иисуса, через целый час. Спрашиваю, а как? Хуже болит. То есть вопрос в том, что просто знать и разглашать. Скажи, ищите. Скажи, ищите. Мы должны понимать, как в духовном мире лексикон Бога звучит. Подождите, я еще поговорю с вами в следующий раз. Бог иногда говорит слово «я даю». По-человечески мы понимаем слово «даю» по-своему. А у Бога слово «даю» по-другому. Понимаете? Ищите и найдете. Да, Дух Святой излился. Да, мы приняли силу и дары, когда слился на церковь Дух Святой. Но между прочим, Он еще говорит, ищите. Для человека это нонсенс. Если меня дали, зачем меня искать? Хорошо, давайте я помогу вам. Бог сказал, я обещал Аврааму и отцу ваш, что землю хананеян будет вашей. Итак, Моисей, иди послужи моему народу, я высвобожу их от фараона, чтобы дать вам. Скажи дать. Там многочисленный раз в Библии, в Старом Завете, Бог использует выражение «я даю», «я дам», «я дам», «я дам». Но когда они пришли в определенную территорию, которую Бог сказал, ура, это то, что я вам даю. Когда они пришли туда,
Zimilia bula zanyata. Aludi katori kadiri tama ni buli takie bayeviki, takie balshie. Israeli siane pirshili. Kodi ata. To kodi to sine enaka. Sisi taka muscule. Ani pirshi bogo mini ponile. Skaje ti etuzimlo da yosh da kakita. Zanyata. Isho ani kruche silenas. Mwibwili riadam snimi kakbukashke. Itanapisa na Biblia. Boga no isto. Ya dayu. Bani mate, tu slova dayu. Slova to što mui pirinele silu unas yes ni nada nicio viscat. No, paitamo nikto izdaje pamazek. Ni može pravit silu. Ni se možeš. Ti može pastisa nicio ni budit. Ni se možeš. Ti nu siliš lo ti pamalilsia. Ili vui pamalilis, чтобы двенадцать камней исчезли или раздробились. Не будет такого. Не будет. Это теория называется. Потому что, чтобы начать пользоваться, чтобы то, что Бог дал нам, начал открываться, всемогущая сила Божья, которую Дух Святой принес на землю, этого надо искать. Искать – это ключ к чудесам. Искать – это практика веры. Скажи, практика веры. Как искать? Теперь давайте поговорим о реальности. Как же искать? Давайте прочтем местописание. Псалтирь 104. Мы читаем с 4 стиха. Ищите Господа и силу Его. Ищите лица Его всегда. Вспоминайте чудеса Его, которые сотворил, знамения Его и суды Его, уст Его. Вы семя Авраамова. Ищите Господа и силу Его всегда. Скажи всегда. Как вы думаете, это псалтирь, псалмопевец, это кто? Давид. Кем или кто был Давид? Аминь. Он прежде всего был пророком. Поэтому то, что мы читаем, это пророческий совет всех времен. А именно, там написано в 6 стихе, вы семя Авраамова. Кто есть семя Авраамова? Тогда, когда Христос не пришел, семя Авраамова было только дети Израилевы, которые физиологически имели в себе кровь Авраама. Но и которые Господь по обету присоединили к этому народу. Но в Новом Завете семя Авраамова не только спасенные израильтяне, но и спасенные язычники. Это написано к Галатам. Апостол Павел разбирает вопрос более подробно. Дабы благословение Авраамова через Иисуса Христа распространилось до язычников, чтобы и им тоже получить обещанная вера. Аминь. Поэтому теперь и мы, слушайте, это пророческое провозглашение, чтобы семя Авраамова мы тоже искали, что? Господа. Это то, что мы называем искать присутствие Божие или лица Божие. Они тогда говорили лица Божие, мы сегодня часто говорим присутствие Божие. И в присутствии Божие искать чего? Силу. Я видел разные собрания, где люди поклонялись Богу. Подобающее царю поклонение. И в какое-то время я чувствую, что это собрание спускалось или раскрывалось присутствие Божие. И присутствие Божие бывало там. И люди начинали плакать. Люди начинали чувствовать что-то. Люди начинали влюбляться в Христа. А потом час-два все это утихало, и все возвращается на круги свои. Но как проблемы были у людей, так и остались. Потому что само присутствие не есть всегда сила. Алло? Сила Божия может находиться в присутствии Божьем. Поэтому там написано, ищите лица Его, то есть ищите присутствие Его и
равно как мы сказали, вера в Бога, Его, и в Его силу. Ищите присутствие или проявление присутствия Бога, и в то же время ищите силу Его. И там написано, ищите это всегда. Скажи всегда. Мы ищем это время от времени. Побыли в присутствии, порадовались и ушли. А в следующий раз возвращаемся, мы думаем, что это присутствие вернется к нам само по себе. После того, как мы не устояли в правильности. Мы не работаем над собой. Чтобы искать присутствие, мы должны что делать? Освещать себя. Жить правильно, стараться, по крайней мере. Поэтому, если люди живут как-нибудь, и присутствие Божье приходит туда постоянно, скоро туда и придет присутствие сатаны, и они не будут различать это. Скажу вам, это то, что происходило в церкви Коринфской церкви. Там присутствие Божье было. Но из-за того, что они не решали вопрос с грехами, отношениями, они не заметили, как враг начал действовать там. Вы скажете, как это? Это другая тема. Я докажу это в Писании. Павел пришлось некоторые давать изможение плоти. Конечно. Поэтому присутствие Божье и сила Его. Сила Божья находится в присутствии Божьем. Но не всегда она проявляется, если мы не ищем это. Теперь как его искать? Скажи искать. Скажи искать. Аллилуйя. Искать силу Божию, которая связана с присутствием. Надо научиться искать присутствие. Присутствие Божие содержит в себе силу Божию. То есть, что такое присутствие Божие? Или явленное присутствие? Это как будто Бог поворачивает свое светлое лицо к нам, и как будто бы Он говорит, вот я. Это все равно написано в Библии. Но то, что Он сказал, вот я, это не значит, что Он начнет действовать. Это значит, теперь надо что-то делать, что-то знать, как ключи, чтобы это делать или говорить, чтобы сила, которая есть в Боге, начала двигаться. Значит, Бог посещает всех, даже грешников. Я верю, что Бог и ангелы Божьи часто посещают больницу. И когда евангелист идет в больницу и начинает говорить о Христе, ангелы вместе с ними проходят и это покаялись, это отказались. А то другой палатка, кто там, заболеют, то и то, такие болезни. Бог говорит, ангелы, вы были с евангелистами, а что вы там заметили? Они рассказывают все о больнице. И что, все исцелились? Ангелы были там. Они несут присутствие Божье. Но еще чудо произошло? Нет. Как люди умирали, так и умирают. То есть присутствие Божье – это одно. Но что было высвобождено, могущество силы, которое было в присутствии Божьем, это другое. Как это искать? Сегодня я тебя удивлю. Смотри. Процесс искания, который говорит Иисус, заключается в многих вещах. Я поговорю только о двух вещах. Искать не только присутствие, но и проявление связано с тем, что надо знать, с какими людьми и в каких местах ты ищешь силу Божию. Вообще, чтобы присутствие Господа начало проявляться, надо, чтобы праведник начал просто обращаться к Богу в любви и в вере. А еще лучше, чтобы двое или трое собраны святых, собрались и начали подобающим образом поклоняться Богу, возвещать пророческие великие дела Его. Когда мы прославляем Бога, если мы это делаем правильно, с правильными сердцами, решив много вопросов до, присутствие Божье скоро раскроется. Если сейчас мы станем, решим все конфликты внутри себя и с людьми, и с Богом. И сестра наша Женя начнет поклоняться, и мы вместе войдем в поклонение. Мы не пропоем одну-две песни. Присутствие Божье раскроется здесь. Я в этом всегда уверен, потому что я это практикую. Но, как она раскрылась, так и она и свернется в свое время. А все проблемы, они могут остаться. Чтобы сила внутри присутствия начала проявляться, могущество Бога связано с тем, с какими людьми ты ищешь проявление силы
И в каких местах ты ищешь проявление силы? Слушайте меня, пожалуйста. Для того, чтобы проявлялась сила Божья, требуются люди веры. Не только люди, которые наполнены Духом, но люди, которые, кроме того, что они наполнены Духом, они наполнены и... Это написано к Деяниям. Когда апостолы решили поставить диаконов в церкви, они сказали: исследуйте друг друга и всех найдите те, которые наполнены Духом и верой. Послушайте меня, пожалуйста. Давайте я поговорю от сердца к сердцу. Я не хочу помпезную проповедь. Я хочу просто поговорить от сердца к сердцу. У нас много проблем. И скажу, многие люди надеются на церковь. Церковь – это глобальное решение Бога для решения многочисленных проблем на земле. Бог надеется на свою церковь, чтобы помогать всем. Но мы не можем от Бога помогать людям, если мощь и сила Божья не проявляются через нашу жизнь. Мы не можем. Заметьте, много людей в России, когда появляется серьезная проблема, они лучше пойдут к экстрасенсам, к бабакам, к гадателям, нежели в церкви. Даже эти экстрасенсы скажут: а ты крещена или крещен? Нет. Скажут: иди, он пойдет креститься в церкви, но после крещения он возвращается к кому? Понимаете, есть, когда мы не очень понимаем эти вещи, это нас не берут за горло. Мы живем, мы не обращаем внимания. Но когда ты находишься в церкви, ты смотришь, что Бог ожидает от церкви, ты будешь плакать. Поэтому люди идут в церкви к попам, священникам, чтобы их крестили. После того, как их покрестили в церкви, где Бог, они берут эту проблему и идут бегом к кому? Колдунам. И колдун говорит: иди крестись и вернись ко мне. Это удивительно. То есть креститься у Бога, а решение вопроса у дьявола. Поэтому в таких случаях сатана топает ногами и говорит: ну и что? Смотри, врата ада, мое врата не одолеют. Ну что они делают? Смотри, они приходят к моим слугам, чтобы искать помощь. Хотя в церкви Бог. И мы часто танцуем в присутствии Божьей. Значит, бывает присутствие, но не проявляется чего? Сила Божья. Чтобы сила Божья проявилась, есть ключ. Надо искать людей веры, чтобы вместе с ними ты искал Бога. Людей веры, надо искать людей веры. Люди веры. Люди могут быть наполнены Духом, но они не обязательно наполнены верой. Большинство церквей харизматически наполнены Духом, но мало кто наполнен верой. Наполнение веры – это не та вера, которая несет нас в церковь. Это вера сверхъестественная, которая называется дух веры, о которой Павел говорит: имея тот же дух веры, потому и мы говорили. Аминь. Это дух такой. Это дух не на многие почует. В тысячные, несколько, может быть 10-12 тысяч церковь апостольских в то время, они нашли только 7 человек, которые были наполнены духом и верой. Несколько тысяч, десятки тысяч, только 7. Только 7. Вау! Люди веры. Скажи: о Бог, сделай меня человеком веры. Аминь. Что мы не были просто наполнены знанием. Открывать Библию, а в Библии написано то, а ты так понял, а я понял по-другому. И доказать. Потом присутствие. У вас музыка хорошая, у нас такие солисты. Как заходит музыка, все присутствие Божье, мы парим в присутствии Божьем, а потом идем по домам и болеем дальше. Я вас не люблю. Есть такие церкви, сделали акцент на музыку. Там миллионы, чтобы покупать. Такие аппаратуры ты смотришь, ты уже у этих, не знаю, знаменитые музыканты, они отдыхают. Некоторые аппаратуры в церквах по несколько миллионов стоит. И там поклонение. Слава Богу, что это для Христа. Аминь. Но за этим порой мы чувствуем дефицит силы. Скажи: человек веры.
Скажи, человек веры. Как ты найдешь этого человека веры? Как ты узнаешь, что это человек веры? На самом деле, когда я говорю, как ты узнаешь, я не хочу, чтобы ты искал кого-то. Я хочу, чтобы ты стал им. Мы можем все стать таким. Почему Яков указывает на Илью? Потому что Илья был человеком веры. В Библии вы видите много пророков. Но не все пророки достигли веры Илии. Вера пророка не демонстрируется тем, что он много на каждом шагу пророчествует точно. Нет. Нет. Это может быть просто у него развитая способность в пророческом помазании слушать и видеть то, что Бог показывает и говорит. Многие пророки в Библии видите, были мужи веры. Мы видим такой пророк, как Даниил. Это человек веры. Но вы заметите, что он не ходил на каждом шагу и пророчествовал. Мы видим такой человек, как Самуил, человек веры. Мы видим такой муж Божий, как Халев, человек веры. Иисус Навин, человек веры. Мы видим Авраам, человек веры. Мы видим Энох, человек веры. Мы видим Павел, человек веры. Мы видим Петра, человек веры. Мы видим Яков, человек веры. Мы видим людей веры. Когда Илья убегает от убиения жены царя, как ее звали? Иезавель. В то время Иезавель истреблял пророков. Несколько сотни пророков истины он убивал. И среди этих пророков не было человека веры, который встал и сказал: я подобно Илью, мы пойдем против тебя, Иезавель, ты не Бог. Все прятались и их убивали. Не было веры, но они действовали в помазании пророческом. Вера и дары – это разные вещи. Нам нужны люди веры. Нам нужны люди веры. Как прийти к этому? Есть шаги. Это не приходит за один день. Что ты помолился, ты стал человеком веры. Я хочу, чтобы мы все стали людьми веры. Чтобы кто-то там скажет: сегодня я хочу увидеть проявление Бога и силы Его, поэтому я возьму 3 сестры или 2 брата Церкви Дом Божий, потому что я узнал, скажи узнал, что они человек веры. Когда ты собираешься человека веры и поешь гимны с этими людьми Богу, и поклоняйся Богу, и начав взывать: о Бог, пусть твоя мощь придет. Если эти люди с тобой воззовут к Богу, сила открывается. Сила открывается. Потому что именно этот дух веры является ключом к откровенной силе, которая находится внутри присутствия Божьего. Мы можем быть наполнены духом, но не открыты силе Божьей. Кроме наполнения духа, должно быть и наполнение веры. Именно люди веры, они и притягивают мощь Бога в проявлении. Но чтобы становиться таким человеком, требуется много. Давай, послушай меня, пожалуйста. Потому что я сам хочу идти к этому. Я изучаю этот вопрос. Как я должен прийти к этому? Я понял, что это ты не прыгнешь. За тебя помолились, тебе сказали: о, у тебя большое призвание. Все, мне сказали, у меня большое призвание. Вот я человек веры. Ты что? Как раз, когда тебе пророчествовали, это пророчество бросает тебе вызов, чтобы ты стал верой. Потому что некоторые пророчества сбудутся, как если только ты станешь человеком. Конечно. Некоторые пророчества – это всего лишь призыв. Конечно. Но это не пророчество. Хорошо, смотрите. Самое первое. Чтобы человек стал человеком веры, он должен много размышлять о Слове Божьем. Настолько ты будешь наполнен Словом, не в уме, а в сердце, насколько и дух веры почтет на тебя. Бог – это Слово. Бог не бывает в голове. Он сказал: вселюсь в них. Куда? В сердце. То есть ты должен быть наполнен Словом Божьим в сердце. Из 100 проповедей, которые ты слышишь в этом году,
скорее всего, 1/4 из одной проповеди стал Словом Божьим в твоем сердце. Из многочисленных цитирований местописания, может быть, в течение недели и в словах, и в разговорах, и молитвах, ты цитировал местописания с дерзновением. Все эти местописания, они могут не жить в твоем сердце. Значит, есть попугаи, которые могут репетировать и повторять за людей. Ну и что? Теперь они стали людьми? Мы можем говорить слова веры, но у нас нет этой веры. Мы можем делать дела веры внешне, но у нас нет этой веры. Чтобы становиться людьми веры, мы должны жениться со Словом Божьим. Слово Божье должно стать наша жена или наш муж. Слово Божье должно жить в нашем сердце. Это первое. Второе. Мы должны стать людьми молитвы. Слушай меня. Если ты больше и лучше молишься наяву при людях, чем когда ты наедине, ты не можешь быть человеком веры. И чтобы молиться, быть человеком молитвой, мы возвращаемся к местописанию, которое я читал. Молитва правильного. То есть, прежде нежели тебе молиться, ты сначала возвращаешься в себя. Ты изучаешь себя. Чтобы быть человеком веры, твоя молитва не должна совершаться в состоянии греховности. Ты с кем-то поссорился, потом помолился. Ты не разговариваешь с чем-то, а потом утром проснулся, помолился. Ты там на кого-то наехал, побежал в церковь молиться. Это молитва не делает тебя человеком веры. У человека веры молитва – это бриллианты. Чтобы одеть бриллианты и идти на праздник, что человек до этого делает? Конечно, он купается, он много чего делает. То есть, когда он одет даже одежды, и в конце концов станет перед зеркалом, все сходится, теперь не хватает самое взрывное. И оденет. Ну, как я смотрюсь. И все, и выходит. Ну, я говорю о женщинах. У мужчин такого нет. Прелесть. И выходит. Правда? То есть это как последний почерк. Ну, все хорошо, но тебе только не хватает этого бриллианта сюда. Видите? То есть это самое драгоценное, как последний почерк. Молитва у человека веры, это не просто ритуал, это не просто надо молиться, ну сказали же, ну сказали же, ну я тоже молюсь. Нет. Когда он входит на молитву, он знает, здесь мы общаемся с Богом, мы решим глобальные проблемы, и я должен готовиться к этому. И он готовится почти что? С утра до вечера. Молитва, исповедание и покаяние не оставляет это сердце. Я воспитался в детстве в католической церкви. Мои родители были католиками. И там была такая культура исповедания. Четверг, пятницу и субботу с 4 часов до 6 священники были в храме. Храм всегда был открыт. И любой, который чувствовал нужду в исповедании, приходил, преклонял колени, священник прятался за кабиной. Вот. И мы исповедовались. Потом мы молились, давали нам домашнее задание. Они достигли высоту в этом. Это хорошо. Вы заметите, у наших церквях такой практики нету. Люди даже не знают, что такое исповедоваться. Может быть, Бог дал нам дополнительную благодать, и мы пошли дальше наших родителей. Может быть такого. То есть, не обязательно прийти к священнику, в данном случае к пастору, каждый четверг, пятницу по вечерам, но быть дома и исповедоваться перед Богом. Я думаю, что Бог дал нам что-то больше. Но и это мы не умеем это делать. Мы не умеем это делать. Потому что человек дома. Господи, прости меня за то. Аминь. Потом ты приходишь в гости к нему, и вы обсуждаете, разговариваете. И ты вспомнили о ком-то. Ты знаешь, наша сестра Ира в церкви? С Ирой я и не разговариваю. Утром он стоял в молитвах и просил Бога прощения.
И сейчас к вечеру говорит, это Ира, не хочу иметь дела. У меня вопрос, а какое исповедание он исповедовался? Мы даже не умеем это делать. Не умеем. Мы делаем это однобоко. Мы делаем это лишь мы. Мы не решаем эти вопросы. Пусть Бог поможет нам. Быть человеком веры – это благодать от Бога. Но чтобы эта благодать работала, должно быть что-то с нашей стороны. Если все зависит только от Бога, мы все давно бы стали как апостол Павел. Бог хочет это, Он хочет видеть много таких. Но есть часть наша часть. Слово Божье должно стать твое сердце. Не в уме, а раствориться в том духе. Молитва правильного. Правильный подход к молитвам. Правильный подход к постам. Научиться это делать постоянно. Аллилуйя. Скажи смирение. Ты не можешь быть человеком веры, если ты не смиренный. Люди, которые читали вам Библию или цитировали, когда вы читаете о них, увидите, они были очень смиренными людьми. Очень смиренные. Сплошная гордость. Как ты можешь быть гордым и надеяться, что когда ты будешь молиться, сила Божья проявится? Не проявится? Нет такого. Бог с тобой не будет любить сотрудничать. Он удержит свою силу. А Бог, разве Он не видит, что я молюсь за человека, который страдает? А Бог видит этого человека даже до тебя. Бог не движется страданием. И много чего еще есть, чтобы становиться человеком веры. Скажи, о Бог, сделай меня человеком веры. Дай мне замечать людей веры. Аминь. Искать проявление Бога и силы Его, это участвовать в богослужении, ища Бога с людьми веры. А когда собирается толпа людей, и они не люди веры, и они не очень твердо стоят на позиции правильности, всех поносят, а потом проводят время поставить молитвы, чудо не произойдет. И не надо фантазировать. Мощь Бога не проявится. Можем выдумывать. Это будет все эмоционально. Ничего не будет. Бог не участвует в этих делах. Бог не участвует. Меня кто-то успокаивает, Григорий, ну успокойся. Бог же в данное время проявляет благодати. Мы живем по благодати. Ну что не до бодрства, все равно чудо произойдет. Не знаю. Я такого не видел. Я такого не видел. Слепой человек сказал, фарисеи сказали, вообще он плохой. Об Иисусе сказали, грешник. Слепой говорит, я не знаю. Я был слеп. Но сейчас я вижу, грешник ли он, или я не знаю, вам виднее. Одно знаю, я был слеп, теперь я вижу. Вообще, мы-то знаем, это Евангелие от Иоанна, 11 главу, мы-то знаем, что грешников Бог не... И они сказали, так, ты весь в грехах родился, ты нас учишь, и они выгнали его оттуда. Он преподал ему урок. Он сказал, вообще, от века мы знаем, что Бог грешников не слышит. Все. Они поняли, кого они имеют в виду. Вы меня никогда не открывали глаза, хотя и молились. А этот, вы говорите, что он грешник, он сектант, а он мне открыл глаза. А вы говорите, что он грешник. Не знаю, вам виднее. Я-то знаю одно, что грешников Бог не слышит. Они поняли, что это намек на них. Но не будем показывать пальцы. И они выгнали его оттуда. Вот так и мы. Пойдем куда-то и сказали, что вы ходите туда искать чудеса, идите к нам. Он сказал, а мы были больны СПИДом, а они нам помогли. Поэтому вы хорошие или они вам виднее. Мы одно знаем, что грешников Бог не слышит. Фарисеи поняли, что он их имел в виду. Потому что они всегда молятся. И никогда не открывали глаза слепых. А это урок, а? Это урок. Это урок. Если ты всегда молишься, и чудо происходит, ты должен остановиться и сказать, Господь, что-то тут не то. Если церковь проводит богослужение, и чудес редкости, надо остановиться и сказать, позвать всех, сказать, нам надо собирать совет, у нас что-то не то. Конечно. А мы привыкли по-другому.
Мы привыкли по-другому. Второе, что надо делать в вопросе искать. Первое, что надо делать. Искать означает искать Бога и силу Божию с людьми веры. Стань таким или находи таких. Когда ты будешь искать Бога вместе с ними, мощь Бога будет проявляться. Это одна из практик проявления веры в Бога и в могущество силы Его. Второй. Искать места сил. Мы называем это места силы. Если бы все было так просто, Бог бы не оставил нам Старый Завет. Однажды у патриарха Якова были проблемы с детьми. Дети перестали ходить правильно. Начали класть в кармане чужие маленькие боги. В том месте, где они жили. И потом пришли там проблемы и с дочерью его, и с детьми. И дети начали там кого-то убивать. Когда он молился, Бог сказал: выйди с этого города, вернись. Куда? В Вифиль. Потому что это место особое. Это то место, где он провел ночь, и Бог проговорил с ним через сон. Где он видел лестница, небо, земли, земли, небо. Он сказал: вернись в то место, поживи там. Слушайте меня, пожалуйста. Прежде ли человек веры, Иисус Навин, привел работу Моисея на следующий уровень успеха, он должен был сидеть в Галгале с новым поколением ребят, которые надо научить, чтобы они стали людьми веры. И место было не случайно. Они находились в Галгале, где он совершил обрезание и наставлял их, чтобы дать им новый путь, новую надежду на Бога. Когда они двинулись, следующий этап надо было идти куда? В Вифиль. Галгал – это место, где мы учимся. Это место, где мы приводим себе порядок на основании правильности. Следующий шаг, чтобы силы начали проявляться, нам надо попасть в территорию, которая называется Галгал. Это образно говоря. Вифиль, кстати, Вифиль, образно говоря. Что такое Вифиль? Если мы пропустили Галгал, в Вифиль не пойдем. Галгал – это место, где мы будем испытаны, но мы не отпадаем. Искушены, но мы идем. Убивают, но не умираем. Кто говорил так? Это Галгал. Потом мы приходим на следующий уровень. Это Вифиль. Итак, искать, проявлять веру, чтобы сила Божья проявлялась демонстративно, надо знать, в какие места искать силу Божью. Сила Божья, она перманентно открыта для творения, но она не открывается во всех местах. Не потому, что место имеет значение из-за земли или из-за названия города или страны. Нет. Эти места особые, потому что или что-то там совершилось в духе, или там что-то совершается, которое угождает Бога. Поэтому в некоторых церквях ты будешь там, ты выйдешь оттуда другим человеком. В некоторых церквях ты посетил, ты выходишь, как будто тебя осветили. А в некоторых церквях ты побыл там, ты приходишь домой, ты болеешь. Ты побыл там, ты приходишь домой, у тебя еще пробуждается больше желания к греху. Ты побыл там, ты возвращаешься, ты не изменился. Как ссоришься с женой, так и ссоришься. То есть некоторые места, они другие. Почему? Это домашнее задание. Мы молимся, чтобы церковь Дом Божий именно соответствовал этому названию. Потому что Дом Божий на том языке, в оригинале, в Ветхом Завете, это звучит Вифиль. Пусть эта церковь будет Вифиль. Пусть этот дом будет Вифиль. Когда Соломон совершил работу построения храма и совершил святые молитвы и принес много святые жертвы
у святого алтаря. Сердце Бога было благосклонно к этому месту. Он сказал, я буду смотреть на это место. Это место стало порталом. Он говорит, даже если люди куда-то уехали, они обратятся в духе, поднимут руку, направление из Китая, направление дом, который Давид руками Соломона построил. Он говорит, я посещу этих людей. Видите? То есть становится место, как будто подключены с небом. Это называется место силы. Иногда, чтобы мощь Бога открыться в нашей жизни, нам надо посетить место силы и побыть там с мужами веры. Это называется искать. Скажи искать. Скажи искать. Потому что некоторые мощь Бога не проявляется только, когда мы молимся. Если вещь более трудна в духе, она требует, чтобы мы побыли в места силы с людьми веры. Аллилуйя. Аллилуйя. Потому что там сосредоточен сам Иисус. И могущество сила Его открывается там. Вы заметили, некоторые разы, наверное, 2-3 раза мы побывали в Азове. И когда мы были там, Иисус Христос устроил это место как место сил. Я помню, что позапрошлый раз, или позапрошлый раз, когда мы были там, живущие вокруг этого деревни засвидетельствовали. Они не верующие. Они засвидетельствовали, что всю ночь они видели что? Столб огненный этим домом. Я говорю, надо было меня разбудить, чтобы я сам тоже пришел и посмотрел. Они засвидетельствовали. Не один человек, а несколько. Они засвидетельствовали. Иисус пришел туда. Он устроил возмущение там в воздухе и установил лестницу. Поэтому видели проявление духа. Поэтому видели пророчество. Поэтому видели изгонение бесов. Это не может произойти на улице где-то так. Это не происходит. Это не происходит. Пусть этот дом будет место силы. Аминь. Скажи, о Господь, мы просим за церковь Дом Божий, чтобы церковь Дом Божий было место силы во имя Иисуса. Аллилуйя. И когда у нас получится Дух Святой начнет воспитывать нас как человека веры, будем стоять в вифиле. Любое чудо произойдет во имя Иисуса. Потому что мощь Иисуса Христа проявит себя. Аллилуйя. Место от места розни. Верующий от верующей розни. Аллилуйя. И третий, последний. Как же мы еще можем проявлять веру в Бога и в Его могуществе? Чтобы присутствие Божье проявлялось, и чтобы сила Божья, могущество сила Божья проявлялась. Третий. Иисус сказал, Матфея 7:7. Стучите и... Стучите и... Хорошо, в четверг я чуть-чуть говорил о стуках. Стучите, да? Стучали и имели ключи в одно направление. Сейчас я поговорю чуть-чуть в другое направление. Иисус сказал, стучите и отворят вам. Стучите и отворят вам. Это значит, что у кого-то могут или может оказаться ключи. Подожди. В физическом измерении мы стучим что? Двери. Если мы снаружи, мы стучим для того, чтобы нам что? Если мы стучим, значит у нас нету. Аминь. Это значит, что иногда, что мы попали в проявление силы Божьей, иногда есть какие-то измерения, мы сами не способны. Как бы ты ни молился. А вот тут требуется смирение. Я слышу, как люди говорили, нет, у меня тоже Дух Святой, я сам тоже с усами. Но с дела я посмотрю, не всегда, я очень тоже хочу, но не всегда получится. Мы забываем, что церковь, с одной стороны, похожа на армию Иисуса. Правда? Солдаты Иисуса. Мы же об этом поем? Или мы лжем? Правда, да? А вы заметите, что в армии люди не имеют полномочий одинаково. А что тогда мы поем, что мы армия Христа? Как речь только идет о иерархии полномочий, мы говорим, нет! Мы все можем, как апостол Павел. Ты что? Его укусили змеи, он и не умер. Давай я привезу это змею к тебе. Понимаете? Понимаете? Я тоже могу. Хорошо, иди сгонять беса и посмотри, как ты будешь спать ночью.
Там же написано, они будут изгонять бесов, они наступят на змей, на скорпиона, ничто не повредит. Так написано. Да, как Бог так сказал, что я даю вам эту землю. Все просто. Иди изгони, я посмотрю, как ты будешь спать. Они возьмут реванш над тобой. А другое пойдет изгонит тоже демона. Будет спать спокойно. Потому что армия Бога есть иерархия полномочий. То, что решает генерал, капрал не может решать. Аминь? Конечно. Но мы не такие. Мы все сами. У меня тоже Дух Святой, я тоже видение вижу. Ну и что? Я тоже христианин, дитя Божие. У меня тоже Дух Святой. Вот поэтому видим мало силы. Потому что проявление силы Божьей еще связано с тем, что надо находить людей, у которых есть ключи. В какой-то сфере, чтобы там мощь Бога проявила себя. Порой мы молимся, ничего не происходит. Мы собираем мужей или жен веры на места силы, тоже ничего не происходит. Тогда мы переключаемся на стуки. То есть мы должны искать те, у которых есть эти ключи. Братья и сестры, разве написано в Библии, все ли чудотворцы, все ли пророки, все ли вызывающие огонь, все ли запрещающие змей, все ли, по-другому сказано. То есть не все, это значит, один может то, а другой может другой. А тот, кто может это, значит, когда мы сами боролись, не получилось, смирение говорит, прийти к нему, чтобы он своим способностью от Бога открыл для нас эту дверь. Это называется стучить. Хорошо. Перед последним местописанием. Давайте откроем Деяния апостолов. Мы прочтем 9 главу. Деяния 9:36. В Иопии находилась одна женщина, ученица, христианка имени Тавифа. Она была исполнена добрых дел. Творила много милостей. Вы слышите? Да. Очень хорошая христианка, да? Да. Но хвалят, понимаете, мало кого в Библии хвалят. Это что это? Господи, хвалили вы меня в Библии? Я не знаю. Но эта женщина похвалили. Но слушайте, случилось в те дни, что она заболела и умерла. Бывает такое. Потому что все люди в теле находятся. И омыли ее, и положили на втором этаже. Там, где мы молимся, на горнице. Аллилуйя. И как Лида была близ Иопии, то ученики, скажи ученики. Ученики услышали, что Петр находился там. Кто услышал? То есть в Иопии, в Лиде, была эта женщина, полна добрых дел. Хорошая христианка. Угождает Бога. Но, увы, как все люди, заболела и умерла. И в том же месте, и там была церковь, было много учеников, тоже помазан, любящих Иисуса. Но они посмотрели на Тавифу, и они посмотрели, что она умерла. Покружили, омыли ее, посмотрели, сказали, нет, нам это не по силам. Кого послали? Петра. Они тоже ученики, как ты и я. Давайте пошлем, чтобы пригласили одного помазанника там, брата или сестра Лида. Скажи, нет, зачем? Мы все тоже христиане, да. У нас тоже дары есть, мы тоже видели видение, пророчество, даже сны с толковыми. Так что давайте воскресим ее, мы бы ее похоронили там. Они посмотрели и сказали, нет, есть вещь, которую мы не чувствуем, Господь, наверное, еще это не нам доверил. Позовем кого-то другого. У него ключи есть. Он переводит жизнь с неба в людях. Они призвали Петра. Когда Петр пришел туда, посмотрели на все это, узнал, и там написано, вышли перед Петром и показывали одежду и все, что она шила, творя добрые дела. Иногда, чтобы большое чудо произошло, кто-то должен засвидетельствовать, чтобы показать, как ты делал много добрых дел для Господа. Найдут ли такие люди, которые могли бы сказать, как много добрых дел делали? Иногда некоторые чудо требуют
Чего? Ходатайство демонстративное. Однажды пришли к Иисусу и сказали: ты должен сделать это для него. Он даже синагогу нам построил. Видите аргументы? Иногда у меня нет аргумента, чтобы за кого-то заступиться перед Богом. Поверьте мне. Конечно, это учение кому-то не понравится. Но ты же любишь молиться. Да, пустое. Иногда нету. Они пришли к Петру. Подождите, они ученики. Там церковь. Ну хорошо, Петр не там, но там тоже призван. Они наполнены духом. Нельзя ему было закрыться в комнате, поставить труп рядом, упасть на колено, объявить пост и понять все эти дела, показать: Бог, ты с неба видишь, смотри, какие добрые дела на дело. А потом сказать: стань. Вот это принцип всех христиан сегодня. Потому что мы все с вами тоже можем воскрешать. Они посмотрели и сказали: нет, мы тоже помазаны. Но помазание — это помазание розни. Они позвали Петра. И перед кем они показывали добрые дела этой женщины? Сегодня меня учили по-другому. Надо перед Богом. Причем тут она? Причем тут? Ну, она апостол, ну и что? Апостол, это мы же в Бога верим. Если мы верим в Бога, но не доверяем служителям Его, чудеса не будут. Двери останутся закрыты. Они показывают не перед Богом, а перед Петром. Потому что Петр — Бог, Дух Святой. Аминь. Когда Петр видит это, о, молодец, она делала. Дух Святой принимает эти слова. Говорит: Петр, ты хочешь помочь ему? Я рядом. И написано: он выставил всех вон на улицу. Почему? Почему он сказал: вы же верующие, все написано ученики. Давайте все соберемся, как обычно любим делать. Не сказали: привели кого-то в церковь, он больной, да. Сказали: надо помолиться. Сказали: давайте мы все станем, возьмем друг за руки, поможем, чтобы он не исцелился. Не исцелится. Уходите на улицу. И Петр сказал: уходите. Он сам остался один, закрылся. Понимаете? Но это же христианство. Потому что у него есть ключи, а другие просто помешают ему. Начнут плакать, трястись, видение видеть. Уходите отсюда. Он упал на колени, возопил коротко и повернулся и сказал: стань. И труп встал. Господи, пошли на Петра сюда. Это что-то. Он не молился там, не постился. Он сказал: Господь, он знает, как это сделать. Дух его научил, он повернулся и сказал: стань, Тавифа. И труп, электричество пришло. И труп сел и разговаривает. А это что-то? Вот один человек за 5 минут воскрешение мертвый. Я слышу людей, которые собирают всю церковь и молятся за воскрешение мертвых 2 дня, и то не воскрес. Это называется гордость. Скажи: Господь, покажи нам человека, у которого есть такие ключи. А мы не хотим. Зачем? Мы тоже верующие. Потому что у всех дары разные. Одни чудотворцы, другие пророки, третьи ходатаи. Мы все нужны. Поэтому, когда мы бились в ходатайство, не сработал, я должен искать ходатая, который действительно имеет ключи в этой территории. Конечно, а тут смирение. Тут смирение. Я иногда говорю с людьми: то-то. Да, почему? Говорю: мы все тоже сделаем. Как только это слышу, я манчу. Как только я слышу, когда человек говорит: да Бог мне сказал, я тоже сделаю. Все, я с ним в духе уже не дружу. Это гордость называется. Вы знаете, легко говорить вещи. Легко. Давай пойдем в морг, и ты воскресишь людей, я посмотрю. Легко говорить. Я туда пока не иду, потому что я чувствую, что Бог мне что-то не доверил это. Не надо фантазировать. Это не вера, это пустое. Не надо. Что ты уже сделал? Где ты проявил мощь Бога? Петр проявил это. Они сказали: мы тоже верующие. Но на этот раз позовем Петра. Я верю, что в Лиде через 3 года, через 4 года, эти же ученики, скорее всего, после этого, они сами начали воскрешать. Но от кого-то они должны были начать. У кого-то были эти ключи. И последнее место Писания. 4 царство, 6 глава, с 15 стиха. Аминь. Аллилуйя. Пророк Елисей имел ключи пророческой мозаики. Это не просто пророк, а это другой пророк. Пророк — это пророк разный. Он был человеком веры, он был местом силы, все замыкается в нем. Поэтому, когда он повернулся, сказал: сынок,
не бойся, что нас пришли арестовать. Те, которые с нами, больше, чем. Господь, успокой его. Открой ему глаза. Как только сказал так, этот человек смотрит, видит двойной мир. Он не понял, как это произошло. Видит и обычный мир, и другой мир более четко. Он видит что? Он видит колесницы, и притом огненные. Такие на земле не живут. И он видит, как бы они сделали круг. И в центре этого круга, кто там находится? Елисей. То есть он видит, как будто мир здесь, а другой мир где-то, и Елисей и здесь, и там. А вот здесь окруженный врагом, а вот там непонятно где. Окруженный не врагами, а огненные колесницы. Он не понял. Он говорит, вроде Елисей со мной, а как он находится там? Как он это увидел? Елисей открыл ему глаза. Он сказал, Господь, открой ему глаза. Знаете, возьми кого-то, скажи, Господь, открой ему глаза. И спроси у него, что ты видишь? Он сказал, я вижу твою рубашку с галстуком. А рядом со мной ангела видишь? Нет, никого нет, кроме вот этой штуки. Почему у тебя не получается? Потому что ключа у тебя нету. Поэтому такого человека ему сказал, а ты хочешь? Хорошо, пойдем к Елисею. Я приведу туда, где есть человек с ключом. У кого какие ключи? У него ключи, да, как-то дверь к сверхъестественным переживаниям. Духовный мир. Поэтому Елисей видит это. Когда он просыпается, он видит и то, и другое. Ему не надо молиться, потому что он как бы ключ открыл, дверь он там может взглянуть. А для других не так. Как бы ты ни постился, ты будешь видеть бесы, а не ангелы. Должен быть человек, который сделает вот так. Это значит, он открывает это измерение и для тебя тоже. И ты начинаешь видеть. Но не любой человек может это делать. Если у тебя есть какой-то дар, это не значит, что у тебя есть ключи. Для того, чтобы вводить туда других людей. Нет. Дар означает, что у тебя есть ключи, чтобы высвобождать мощь Бога в этой сфере. Смотрите, когда Иисус, Агнец, открывает один замок, запечатанную книгу, кто говорит? После того, как он снял первый замок, в Откровении написано. Вы Библию читаете? Библия должна жить в вашем сердце. Первый животный сказал, видите, иди и посмотри. Как только сказал, человек начал видеть другую вещь. Кто открыл ему это? Аминь. Когда он снял второй замок, второе животное сказал, иди посмотри. То есть сказать, когда эти животные говорили, это было высвобожденный ключ. И человек, Иоанн, дух, начал видеть совершенно другие вещи. Пока ты не будешь животным, ты не можешь водить людей в другое измерение. Ты спросишь, какое животное? Там было 4 животных. Это уже другая тема. У одного животного будет лицо орла. Это пророческая мощь. У другого животного было лицо льва. Лев от колена Юдины. Аллилуйя. Это царское помазание. У третьего животного было лицо быка. Бык – это совершенную жертву. Поэтому, пока ты не станешь жертвой, поэтому Павел говорит, отдайте тела ваши, жертву святую, живую, притом, для чего? Для чего? Для служения Богу. Мощь в служении проявляется. Эти 4 животных, они непростые. Поэтому я сказал, пока ты не станешь... Понимаете, когда я говорю, вы смеетесь, я же что-то говорю, вы просто, которые вы еще не знаете. Пока ты не станешь одной из этих животных, то есть полностью мертв для греха, полностью мертв для гордости. У жертвы нет гордости. Мы слишком живые. Все сказали, надо умереть. Давайте станем и умрем перед Богом. Это не физическая смерть. Это не душевная смерть. Это принятый печать смерти Иисуса на наше «Я». Научи нас
иметь и проявлять веру в Тебя, чтобы увидеть Тебя в Твоем присутствии и переживать реальную силу Божию. Не воинством, не силой, но Духом Моим, говорит Господь. О, Дух Святой, научи нас, чтобы мы были зациклены на проявлении силы Божьей. О, Дух Святой, научи нас, чтобы мы были зациклены на проявлении силы Божьей. О, Дух Святой, научи нас, чтобы мы были зациклены на проявлении силы Божьей. О, Дух Святой, научи нас, чтобы мы были зациклены на проявлении силы Божьей. И наша сила у нас ее нету. Твоя сила